аплодисментами. Добрый вечер. Меня зовут Илья Оводов. Я расскажу, как мы в команде РНД-СИВИ и Сбера занимаемся распознаванием русского жестового языка, то есть языка, на котором говорят глухие. Задача интересная, потому что, с одной стороны, она находится на стыке компьютерного зрения и распознавания естественного языка. С другой стороны, она имеет понятную социальную значимость. Но и для меня лично очень важно, что я расскажу детям о том, чем я занимаюсь на работе и какую это приносит пользу людям. И поэтому задачей много кто занимается. Вот за прошлый год, наверное, около сотни работ вышло. При этом никем она еще до сих пор с приемлемым качеством не решена. И наша группа в этом смысле как минимум не в догоняющей позиции находится. Эй, что, батарейка села под вечер, что ли? Так. Немного о жестовом языке. Ну, понятно, что жестами обозначаются отдельные слова. Например, вот «я», «не», «хотеть», «ехать». Вот это словесное обозначение жеста называется глосс. Я буду этот термин использовать. Но при этом, хотя это и называется русский язык жестовый, при этом сам по себе это другой язык с другим построением фразы, с другими правилами. Например, фраза на русском языке «я не хочу ехать на море» будет показана как «море, ехать, я не хотеть». Вот еще парочка примеров. Например, «сын не хочет учиться в школе» — это «сын школы не хочет, не хотеть учиться». А на полке стоят книги, полка, книга, книга, то есть это множественное число, стоять. И, наконец, имена собственные, географические названия чаще всего показываются побуквенно, так называемым дактилем. Иногда, конечно, какие-то имена или названия имеют отдельные жесты. Например, я слышал, что город Пятигорск обозначается вот так вот, поскольку там случилась дуэль, где погиб Лермонтов. Но большинство показывается именно по буквам, когда каждая буква показывается отдельным жестом. И в естественной жестовой речи все это находится вперемешку, поэтому наша задача распознать непрерывную жестовую речь. Но поскольку сама по себе задача оказывается достаточно сложной, то решают часто вспомогательные задачи. Начинают с того, что распознают, во-первых, отдельные жесты на видео, и отдельная задача — это распознавание фингерспеллинга, то есть дактиля. Ну, сама по себе задача распознавания отдельных жестов, изолированных, это типичная классификационная задача. Я не буду останавливаться на вариантах архитектуры, которые при этом используются. Тут все более-менее понятно. Какой мы используем датасет? Мы собрали для решения этой задачи датасет изолированных жестов русского языка, который назвали «Логос». В нем 200 тысяч видеообразцов. И этот датасет является одним из самых масштабных датасетов жестового языка в мире. Здесь приведена таблица самых значимых датасетов, и видно, что наш Логос занимает, как минимум, входит в тройку как минимум. И как я, возможно, смогу показать дальше, при этом является на самом деле самым полезным. Поделюсь двумя находками, которые, возможно, выходят за рамки чисто задачи распознавания жестового языка. Во-первых, в любом языке есть омонимы. Также и в жестовом языке есть жесты, которые показываются одинаково, но при этом в разных контекстах имеют совершенно разное значение. Как вот здесь, например, овца и разгневанный. Ну, только, наверное, что-то очень отдаленно общее можно найти. Строго говоря, это не совсем омонимы. То есть это жесты, у которых совпадает мануальный компонент, то есть движение рук, но при этом чаще всего может отличаться выражение лица, какие-то другие нюансы. Существует работа, где пытаются заставить нейросеть обратить внимание на эти нюансы и правильно распознать изолированные эти вот совпадающие жесты, которые мы назвали визуально сходными, Visual Image Science. Но наша точка зрения стоит в том, что у нас же нет задачи решить конкретно эту задачу распознавания изолированных жестов. У нас есть задача решить, сделать претрейн для continuous recognition. И в этом случае оказывается полезнее вот эти вот очень близкие жесты объединить в один класс. И в этом случае претрейн получается более качественный и для вспомогательных задач других,
И более, ну и, например, задачи, которые, ну, классы, которые даже не подлежат объединению, распознаются лучше, даже в самом вот этом датасете. И, возможно, это можно обобщить на общий случай, когда у нас есть задача подготовить претрейн. Возможно, имеет смысл присвоить общую метку классам, которые слишком тяжело различаются. И вторая тема — это то, что, вот если посмотреть на таблицу, которую я уже показывал, то видно, что для различных национальных языков набор данных может быть не очень большим. Но если посмотреть на задачу в мировом масштабе, то данных достаточно. Поэтому мы применили обучение одновременно на датасетах разных языков. Понятно, что у них разное пространство меток, поэтому приходится задачу классификации решать по-разному. Но энкодер при этом получается общий, потому что, собственно, изобразительные средства жестового языка в разных языках, они одинаковые, хотя сами жесты разные. В результате, применив вот эти вот наши подходы и наш этот большой датасет, мы на таком вот общепринятом достаточно бенчмарке американского языка получили точность 66,8%. Ну, как бы это цифры и цифры, но что она значит, вот мы показали на диаграмме, где показаны лучшие результаты других работ за предыдущие 5 лет и наш результат зеленым. Также мы убедились в том, что наш датасет, если в этой цепочке наш датасет заменить на другой лидирующий вот с австралийским языком, то качество получается тоже хорошее, но заметно хуже. Поэтому можно сказать, что то, что мы собрали, вот этот датасет Logos, можно рассматривать как некий ImageNet для задачи жестового языка. На самом нашем Logos у нас получается точность 98%. Можно радоваться, так сказать, открывать шампанское. Проблема в том, что наша задача, собственно, распознать непрерывный жестовый язык и как минимум наивный подход, давайте вот этим прекрасным датасетом с 98% точности пробежимся и найдем все жесты, не работает. Почему? Ну, потому что вот можно посмотреть на примеры жестов по отдельности и фразы, показанные целиком. Например, «море» и «ехать» сливаются в некий единый такой жест. И дальше аж три жеста «я», «не», «хотеть» тоже сливаются в одно движение, в котором, ну, я жестовым языком не владею, могу только какие-то отдельные жесты показать, я даже его воспроизвести точно не смогу. То есть, наверное, модель чувствует себя примерно так же, как ученик, у которого пятерка в школе по английскому, который сел посмотреть сериальчик на английском языке. Значит ли это, что претрейн и вообще задача изолированного языка не нужна? Нет, нужна, потому что, например, вот наши подходы без этого претрейна не работают вообще, а с ним работают, но только подходы должны быть более сложные. Можно сказать, в чем проблема? У нас же есть решенная задача перевода, которая, в общем-то, все равно на то, что где у языка другая конструкция, другой порядок слов, все замечательно переводится. Проблема в том, что в нашем случае входная информация — это не отдельные токены языка, и задача перевода напрямую не применяется. Но есть же у нас задача аудио, где непрерывный сигнал прекрасно распознается в текст. Каждый мобильным телефоном пользуется, и что тут решать? Проблема в том, что задача аудио очень серьезно использует то, что элементы информации во входном сигнале и буквы, в которые она транслируется, находятся в одном порядке. Да, есть подходы аудио, которые одновременно обучаются и распознаванию аудио, и переводу. Но, во-первых, для них нужен претрейн, который, собственно, обучился на отдельных задачах аудио, и тонна данных, и причем очень хорошо размеченных, чтобы это обучилось. В задаче жестового языка такого колоссального объема данных нет. Это третья сложность. Откуда вообще можно взять данные? Можно натаскать из интернета. Ну, я сейчас немножко оставлю за рамками вопроса авторских прав, так сказать, и корректного использования. И также можно найти телепрограммы с сурдопереводом. Проблема в том, что, во-первых, очень неточная синхронизация жестового языка и параллельного текста. До 4 секунд может быть расхождение. А также никто не гарантирует, что вообще тот текст, который пишется субтитрами или проговаривается людьми,
совпадает с тем, что показывается жестовый язык. То есть надо эти ролики отдельно отсматривать. То есть этот датасет не так просто легко собрать и приготовить. С другой стороны, можно его записать в лабораторных условиях, например, с помощью краудсорсинга. Но естественно, что объем будет намного меньше, и встает вопрос, какие тексты записывать. И, как я покажу, это не праздный совершенно вопрос. После этого как можно разметить? Конечно, хорошо бы разметить так, чтобы каждый жест был размечен по времени, но это безумно дорого. Можно разметить так, чтобы было не безумно дорого, а просто трудоемко и дорого. Это разметить последовательность глоссов без указания конкретного времени. Например, чтобы было написано вот ролик, вот там показано море, ехать, не хотеть. Но даже таких датасетов в мире существует, по крайней мере, активно используемых исследователями, только два. Это немецкий с сурдопереводом телевизионного прогноза погоды. Понятно, что предметная область очень узкая оказывается. Есть еще китайский датасет, который декларируется, что он доступен для исследований. Мы попытались его по запросу, мы попытались запросить, ответа не получили. Вот. Поэтому большинству в задаче непрерывного распознавания непрерывного жестового языка приходится обходиться слабой разметкой. То есть есть видео, есть текст на обычном языке, который ему соответствует. После этого обычно задачу делят на две части. Сначала из видео вычленяются токены, потом эти токены засовываются в языковую модель, и ее учат уже переводить это все в человеческий, в наш общепринятый язык. Я не буду сейчас вдаваться в подробности, как, так сказать, это работает и как мы этим пользуемся, потому что доклад все-таки обзорный. Как мы, опять же, собирали датасет непрерывного языка. Взяли корпус текстов из русского интернета «Тайга», отобрали там предложения с самыми ходовыми леммами. Дальше начали, опять же, с помощью краудсорсинговой платформы собирать видео, на котором эти тексты показаны жестовым языком. И когда собрали часть, попытались обучить, получили полное фиаско. Почему? Потому что датасет ограниченный, а словарный запас датасета большой. Соответственно, одно и то же слово встречается там в одном-двух контекстах максимум. Материала для обобщения у сети нет, она просто учится классифицировать фразы. Ну и плюс датасет из интернета, он не совсем того качества, которое хочется. Поэтому нам пришлось, опять же, применить подход, который, опять же, может быть полезен и в других случаях. Мы из корпуса фраз сгруппировали его так, чтобы по мере этой группировки как можно быстрее рос объем группировки, при этом с минимальным ростом словарного запаса, чтобы слова встречались в максимальном разнообразии контекстов. И обратили внимание на такую интересную закономерность, что для датасетов вот этих начальных корпусов разного объема оптимальный показатель качества датасета с точки зрения, что слова встречаются в разных контекстах, достигается примерно при 50% исходного объема выборки. И это может быть полезно всегда, когда, например, у вас есть достаточно дешево, можно набрать исходный корпус, но при этом сама подготовка датасета, она трудоемкая. И вы не можете весь корпус сразу ждать, пока он разметится, вам нужно какое-то подмножество подготовить. При этом получается, что сама сложность, этот показатель качества, то есть частотность вот этих входящих слов, она не очень зависит от размера датасета. Вот мы брали 10 тысяч, 50 тысяч и до 300 тысяч. И вот эта кривая, это та самая частотность, она по мере сбора датасета растет примерно сначала одинаково, а потом уже начинают добираться те слова, те леммы, которые оказываются редкими. Вот. Кроме того, как мы это получили? Мы просто в гигачат, нашу большую языковую модель, загнали запросы, типа сформулируй нам предложение с такими-то леммами.
Вот. Получив вот такие вот датасеты, то есть мы, соответственно, получаем некую вложенную цепочку датасетов. Самый первый, самый простой — это E300 и L-300LM. 15 тысяч видео, потом по мере сбора, вот у нас сейчас следующий, это уже 2000 лем, 115 тысяч видео. И вот, то есть, соответственно, естественно, 300 тысяч примеров никто собирать не будет. Вот. Что мы имеем сейчас в результате? Те, кто занимается языком, вот, глядя на эти метрики, снисходительно усмехнется. Но, тем не менее, это означает, что модель в видео, вот справа показаны примеры, слева, это разметка, а это тут предсказание модели. То есть видно, что, мягко говоря, еще далеко до совершенства, но, по крайней мере, уже какие-то вот фрагменты, какие-то смысловые единицы она вылавливает оттуда, и где-то лучше, где-то хуже показывает результат. Опять же, для того, чтобы понять, много это или мало, мы задали переводчикам жестового языка ту же задачу. Переведите, глядя на это видео, и получили тоже не очень хорошие метрики. Вот, примерно, и, соответственно, вот, пример вот такого вот результата. Что показывает, что просто язык жестовый, как задача, как язык для перевода, весьма сложен. Мы сравнили, это, наверное, можно считать, что он в чем-то задача близка к переводу в китайский обратно. То есть конструкции, словопостроение, вообще вот смысловые конструкции языка, они вот в чем-то совпадают. И мы просто перевели в китайский обратно и получили тоже получше метрики, но тем не менее далекие от хорошего перевода. То есть что можно сказать в качестве выводов? Мы много сделали, но пока еще есть очень большой фронт работы, мы только в начале пути. Но при этом результаты обнадеживают. Опять же, одна из задач — построить более корректную систему оценки, потому что сами фразы пока еще у нас плохо переводятся. Ну и работа продолжается. Вот здесь есть QR-код нашего телеграм-канала, где можно посмотреть новости и куда можно написать, если вас интересует эта тема. Спасибо за внимание. Очень интересная тема с большим количеством краеугольных случаев, где нужно очень постараться их не упустить. Давайте вопрос на втором ряду, пожалуйста. Первым руку подняли. Большое спасибо за доклад. Мне интересно, датасеты вы собирали с какого русского жестового языка? Просто понимаете, русский жестовый язык по всей России, он разный. В каждом регионе свои диалекты. Например, я из Бурятии. Я не совсем понимаю московские жесты, потому что у нас свои бурятские жесты есть. И вы на основе московского русского жестового языка брали датасеты? Смотрите, мы собирали видеоматериал жестового языка с помощью краудсорсинговой платформы Толока и... Как же она? Вот. Соответственно, участвовать там могли носители со всех концов нашей необъятной Родины. При этом люди сдавали экзамен, который принимали и оценивали эксперты из Москвы все-таки. Поэтому где-то, да, у нас могло быть разнообразие по диалектам, но в основном, к сожалению, наверное, все-таки мы ориентируемся на московский диалект. Но, тем не менее, опять же, там, где то, что было записано, оно проверяется. Если люди, то есть есть люди, которые записали, есть люди, которые проверяют. Если люди, которые проверяют, считают это приемлемым вариантом, то они этот образец пропускают в датасет. Соответственно, если хотя бы существование такого варианта оно известно, то вот эта многовариантность, она тоже может попасть в датасет. Спасибо. Спасибо за доклад. У меня такой вопрос. Я правильно понимаю, что моделька, она использует именно видеоэнкодер? Да. А вы не пробовали извлекать из видео скелетную анимацию? Просто набор координат, точек.
и уже на этом обучаться. Это бы еще позволило, во-первых, упростить домен, а во-вторых, сгенерировать в блендере кучу этих анимаций. Смотрите, многие SOTA-решения по этой теме используют детектор скелета и работают потом на точках скелета или как на видео, то есть через хитмапы, или с помощью графовых сетей. В чем мы, в свою очередь, используем чистый RGB-подход, потому что мы все-таки планируем это когда-нибудь запустить в прод. Скелет — это отдельная тема, как бы вот в реальном времени распознать это довольно сложно. Плюс ко всему, динамика довольно живая. Как только начинается активная жестикуляция, особенно фингерспеллинг, там точки скелета уже довольно сложно на видео конкретно распознать. Ошибок получается много. И вот, например, сейчас одно из самых SOTA решений, оно там комбинирует. Короче, это довольно сложная задача, но как нам, по крайней мере, кажется, что сейчас вот не очень перспективно подходы на точках скелета с точки зрения возможности потом это впустить в прод в реальном времени. Вот. Хотя люди пробуют, возможно, мы тоже в эту сторону попробуем. Но просто для нас это менее приоритетная задача сейчас. Спасибо. Закончил. С точки зрения синтетики, соответственно, тут да. Тут не пробовали, скажем так. Возможно, возьму на вооружение идеи. Возможно, вы сможете использовать скелетную анимацию для синтезирования именно видео. Я понял, да. Именно RGB-видео уже для своей модели использовать. Да, это очень здравая и интересная идея. Да, наверное, обучать это все в пространстве пиксельном это сложнее, конечно, будет, чем если мы фичи какие-то вытащим и скелет какой-нибудь попробуем за основу взять. Но да, на проде это все так же получать будет не очень удобно. Есть еще вопросы? Ага. Спасибо за доклад. Мой вопрос в том, что вы рассказывали, что научились хорошо отдельные жесты детектировать, распознавать их, а когда целое предложение уже плохо складывается, я как понимаю, из-за того, что там руки из других позиций начинают идти, и это немного другие кадры. А вы не пробовали исходное распознавание отдельных жестов сделать как-то более коротким? Как картинку иногда условно интересующую область прикрывают, закрывают там черным. Вот так же и у вас их сделать более коротким или пропустить несколько кадров, чтобы у нее была больше обобщенность. Конечно, пробовали. В наивном подходе это не помогает. А когда используются более сложные задачи, подходы, которые я сейчас здесь просто не стал подробно архитектуру рассказывать, то там это, скажем так, у меня, по крайней мере, получилось, что это не очень дает, не дает особо выигрыша. Потому что там, по сути, все равно мы обучаем сетку не отдельные жесты детектировать, а какие-то универсальные эмбеддинги для достаточно коротких фрагментов. И тут тот факт, что мы в притрейне используем целиком жест, он не решающую роль играет совершенно. То есть идея хорошая, мы ее пробовали. Хорошо, спасибо. Благодарю, коллеги, спасибо за вопросы.